Добрый день, милые и прекрасные девушки! Рада приветствовать вас в новом дне. С вами Юлия Бахтина, и мы продолжаем нашу работу над вашей статусностью. Мы проработали внешний вид, теперь ваша задача остается только к нему привыкнуть и доработать все мелкие детали, которые необходимо учитывать. Да? К сожалению, я не могу вас увидеть, но я уверена, что вы поняли основную идею и теперь будете дорабатывать уже мелкие детали вашего внешнего вида. И хочу сказать, что если вы продолжите практиковать данный внешний вид, то через 2 недели вы почувствуете, как вы начинаете меняться. Вы почувствуете изменения, вернее, в отношении к самой себе. Вы почувствуете изменения в отношении других людей к вам. И также вы будете по-другому взаимодействовать с другими людьми. То есть ваше состояние внутренней статусности, оно начнет проявляться на всех уровнях вашего бытия. Но с внешним видом мы поработали. Кстати, один из элементов, который хочу также добавить, это пиджак. Пиджак символизирует власть. И если вы добавите к вашему платью футляр пиджак, то вы тем самым усилите вашу власть. Недаром в бизнесе деловые костюмы, там обязательно пиджак. Но помните встречу президентов без пиджаков, это значит, они снимают уровень власти, вешают на плечики, да, и уже взаимодействуют без вот этих вот символов власти. Ну а для вас, наоборот, при необходимости используйте пиджаки для того, чтобы усилить ваше властное влияние тогда, когда это необходимо. Это может быть пиджак, это может быть даже просто кофточка или рубашка. То есть сам факт, что на вас что-то надето близкое к пиджаку, оно добавляет уровень власти. Ну а дальше уже в зависимости от стиля, от фактуры ткани, ну и от цвета, конечно, также влияет, зависит усиление вашей власти. Но вы помните, да, что наше харизматичное влияние – это бежевый цвет и плотная ткань, которая усиливает максимально вашу статусность. И сегодня мы начнем, или точнее даже с сегодняшнего дня, мы начнем работать с вами над вашим внутренним состоянием, потому что внешнюю обертку мы с вами уже отработали. Теперь осталось наполнить вашу конфетку. Да? То есть у нас есть фантик, теперь нам нужно начинку сделать. Начинку, которая будет создавать этот внутренний стержень и усиливать ваше влияние и вашу харизматичность. И на сегодня у вас будет следующее задание. Сегодня или даже с сегодняшнего дня вы замедляетесь. Вы все начинаете делать значительно медленнее. Вы медленнее двигаетесь. Вы медленнее говорите, при этом, как вы заметили, ваш голос становится более низким. А низкий голос пробуждает внутреннюю сексуальность. Низкий голос будоражит воображение мужчин. И получается, за счет того, что вы начинаете двигаться медленнее, от того, что вы начинаете говорить медленнее, и ваш голос понижается, вы начинаете испытывать в этот момент более сильное удовольствие от самих процессов. Те, кто живет в больших городах, тому будет, наверное, сложно совершить этот процесс замедления, потому что город, он просто нас толкает на скорость. Большие расстояния, нужно везде успеть, нужно много сделать. Поэтому суета начинает ускорять наш темп.
А там, где скорость, там, где суета, оттуда исчезает женственность, оттуда исчезает удовольствие. А если мы хотим, чтобы внимание мужчин к нам усиливалось, то наша задача научиться получать удовольствие от всех процессов, которые происходят в нашей жизни. Потому что мужчины обожают женщин, которые получают удовольствие. И это удовольствие может быть от всего, даже от неприятности. Что-то произошло не так, как вы планируете, что вы делаете, вы получаете удовольствие. Можно сказать, опять неприятность. И это другие ощущения, это другое состояние. И в данном случае ваша сексуальность, ваша сексуальная энергия, она начинает усиливаться. Я думаю, что даже сейчас, когда вы смотрите мое видео, вы уже начинаете ощущать внутри себя какие-то новые движения, ощущения. Возможно, у кого-то по телу побежали мурашки. И это все происходит только в результате того, что я стала говорить медленнее. Я стала двигаться медленнее. Мой голос стал ниже, мой голос стал тише. И это производит другое состояние. И, соответственно, ваша задача с сегодняшнего дня начать замедляться. Прочувствуйте сначала сами вот всю прелесть, вот эти все бонусы, которые дает замедление. Начните получать удовольствие, и вы увидите, как по-другому будут взаимодействовать с вами мужчины, ваш муж, ваши коллеги и люди, просто незнакомые мужчины на улице, потому что вот это состояние, оно рождает новую энергию, которая притягивает людей. И для вас домашнее задание. Сегодня вы двигаетесь медленнее, чем обычно, вы кушаете медленнее, чем обычно, вы думаете медленнее, чем обычно, вы говорите медленнее, чем обычно. И, конечно же, напишите в отчете, какие результаты начали происходить в вашей жизни, ваше осознание, ваши ощущения. Я думаю, что вам будет чем поделиться. До скорой встречи. С вами была Юлия Бахтина.